Всем привет, меня зовут Катя, и у нас сегодня, посмотрите, какая уютная, прекрасная тема. Буду учить сегодня рисовать вас огонь. Думала, ну что я просто вот бревнышко и языки пламени нарисую? Нет, давайте что-нибудь поинтересней. И нарисовался у меня тут такой камин, и вообще такой уют, такая теплота, что вот сама не ожидала. Вот люблю делать полноценные работы. Просто показать вам, что, как делается, это скучно. Мне хочется больше. И вот сегодня больше получилось. В общем, покажу вам, как рисовать огонь, языки пламени. Это очень просто. Покажу также, как делать кирпичную кладку, чтобы она была такой живописной и живой. И как еще создать уют и заполнить работу какими-то деталями, чтобы она сложилась в одну большую картину, ваше произведение искусства маленькое. В общем, берем бумагу, краски, кисти, карандаш, все остальное, что вам нужно для творчества, и погнали. Ну что, давайте приступать к нашей огненной теме и нарисуем, давайте, камин с костерчиком. Камин. Сначала рисуем линию пола, чтобы у нас было уютненько и сразу понятно, где у нас что. И рисуем большой камин. Не прям вот в упор делаем в край листа, а вот давайте отступим чуть-чуть, и вот я провожу параллельную такую линию. Не до конца от края, примерно столько же отступаю и вниз иду. Такой вот у нас каминный короб. И внутри мы тоже рисуем такой короб поменьше, где, собственно, наш огонечек, наш костерчик и будет. Так, низ тоже линию проведем, потому что у нас прямо на полу не лежат дровишки. Вот здесь давайте камин у нас какой будет? Из кирпича. Нарисуем кирпич, покажу вам, как это делается. Ничего сложного нет. На камине что-то нам можно нарисовать, но мы это, знаете, потом украсим прям сразу красочками. А для начала нарисуем несколько дровишек. Такие вот я здесь деревяшечки кладу, бревнышки маленькие. И языки пламени. Огонь у нас как такая капелька идет вверх, похоже на перья. Бывают разные формы, эти языки пламени, поэтому начинаем, не боимся, пробуем разные линии, экспериментируем. У меня вот такие вот выходят. И старайтесь, чтобы они были на разной высоте, чередовались. Кто-то повыше, кто-то пониже. Так будет поинтересней. И давайте уже приступать к красочкам. Что вот хочется сделать? Хочется сделать такой сам дом темный. Пусть это будет какой-то загородный, уютный дом. Пусть у нас бордовые такие стены будут. Розовенький даже у меня получился, белый добавила. Да, можно чуть потемнее, даже капельку черного сейчас добавлю. И вот думаю, какой у нас камин будет. Классического такого кирпича или какой-нибудь цвет придумаем. Тут смотрите, может быть, у вас есть камин дома, и вы нарисуете прям свой камин прекрасный. Угу. На обоих можно потом узорчик какой-то нарисовать, но это мы посмотрим. Как я всегда и говорю, сначала нам нужно закрасить весь фон, чтобы у нас уже было представление, где у нас что находится, какого цвета, где темно, где светло. И вдаваться уже в детали все. Так, какой будет пол? Давайте пол сделаем коричневым. Пусть это будет какая-то доска. И здесь уже у нас пойдет интересная работа. Мы уже будем начинать работать со светом. Так как у нас горит огонь, он дает свет. И тепло, конечно же. И нам нужно этот свет показать. Вот мы пол весь закрасили. Но по краям, вот здесь мы сделаем потемнее. Прям черненьким я беру вот так вот и затемняю. Потому что до сюда свет уже от камина не доходит, от нашего огня.
А вот здесь я чуть-чуть даже высветлю. Я возьму капельку белого и вот так вот высветлю эту часть. Посмотрите, у нас уже видно, как будто здесь свет такой. Замечательно. Дальше. Сам камин. Давайте, да, он у нас будет такого кирпичного цвета, практически как пол. Вот я беру коричневый. У меня такой красно-коричневый. И немножко добавлю красненького, что ли, чтобы от пола отличался. Да, добавлю. Камин мы еще поживописнее тоже сделаем. Ровненько ведем. И здесь я даже могу желтенького добавить. Очень светлый получился. И тоже так вот мазочками делаю интересненько. Видите, такой у меня тоже цветастый получается. Но мы еще с вами кирпичики прорисуем. Это такое увлекательное тоже занятие. И нам нужно научиться это делать, чтобы мы понимали, как идет кирпичная кладка. И нижнюю линию нашего камина тоже давайте сделаем. Угу. Супер. Все. Смотрите, такой прям телевизор, по которому показывают огонь. Огонь, огонь. Кисточку теперь ее беру потоньше и буду закрашивать нашу стену за нашим огнем. Начинаю я потемнее. И чтобы вот огонь больше прям светился лучше, пусть вот эта часть задняя, она будет потемнее. Я даже могу чуть синенького добавить. Как вообще цвет любой затемнить? Можно, естественно, добавить черный, а можно и вот синий. И это будет интереснее, потому что у вас такой необычный оттенок получится. И будет все живописненько. Так вот, потихонечку, аккуратненько закрашиваю фон. Вообще у нас огонь в камине, он тоже освещает заднюю часть камина, стенку его. Но здесь мы пока этого делать не будем, никакого освещения. Потом посмотрим, потому что на темном фоне огонь как раз будет более ярко выглядеть. И вот все наши языки пламени аккуратненько обвожу. Чтобы потом их раскрасить. Вот, почти обвела все уже. И закрашиваем. Вот осталось тут чуть-чуть. Бревнышки тоже. Сначала будем бревнышки. Так, и здесь я прям темненьким таким вот тоже закрашу. И давайте бревна сразу сделаем. Опять же беру коричневый. Если они не особо тут проглядывают, не особо контрастные с нашим фоном, ничего страшного. Тоже попробовали какой-нибудь оттеночек другой, взяли. Вот смотрите, одно бревнышко я сделала коричневое, а другое добавила чуть охры, и он уже посветлее стал. Вот так вот. Смотрите, чтобы белых никаких просветов не оставалось, чтобы у нас все по-взрослому было. И давайте уже приступать непосредственно к нашим языкам пламени. Пламя у нас идет от светлого к темному, точнее даже не темному, а ярко-красному. И начнем мы как раз с красного цвета. Я беру
прямо из банки красненький. И начинаю вот так вот кончик вот этого нашего языка пламени прорисовывать. И вот так вот свожу вниз. Не до конца. И так у каждого идем. Точно так же можно перья у жар-птицы рисовать. Жар-птица огненная наша. Вот это вот тоже. И прям донизу иду. Но серединку не закрашиваю. Смотрите, чтобы красочка была густая. Чтобы она хорошо перекрывала наш фон, если вы чуть-чуть заезжаете на него. Вот у меня тут немножко жиденько было. Я прям беру еще красный цвет и поверх провожу, и получается, видите, какой насыщенный цвет. Далее у нас все такие ряды красок, они светлеют. И я добавляю желтую красочку в этот красный, вот где на палитре смешала. И следующий ряд рисую. Тоже не закрашивая серединку. И у нас такой будет плавный переход. Оттенки могут не очень отличаться. Но это нормально, потому что мы еще добавим. У нас будет еще более светлый потом цвет. Так, и вот здесь вот я еще не нарисовала, не добавила. И теперь в этот же цвет, которым я рисовала, я еще добавляю желтую краску. У нас становится еще более желтый цвет. Посмотрите, какой вот переход получается. Огонь оживает. Угу. Замечательно. Красочка чуть заканчивается. Я добавляю еще желтенький. Красный все, я уже не беру. И еще берем желтый. Прям вот нам нужно хорошо взять чистый желтый цвет. И им рисую прям серединку. Закрашиваю основание нашего пера вот таким желтым цветом. Посмотрите, какой у нас красивый огонь живой получился. Можно чуть вытянуть этот желтенький язычок, вот основание, тоненькой прям кисточкой. Можно даже добавить где-то маленький такой. И чтобы у нас прям живописненько-живописненько было, давайте добавим вот такие вот точечки, когда, например, дерево трескается, еще горящий такой пепел разлетается, и у нас прям вот огонь живой получился. И, собственно, поверх язычков пламени тоже могут идти. Только много старайтесь на языке именно не ставить, лучше вокруг. И такими облачками, неравномерно, а вот по чуть-чуть. Например, вот здесь вот побольше, потому что дерево же не сразу везде вспыхивает, может взрываться, а вот одно здесь лопнуло, другое вот здесь вот. И здесь тоже можно добавить. Все, посмотрите, какая красота. Наш огонь нарисовался, получился. И теперь давайте сделаем поинтересней, поуютнее наш дом. А то вот просто, что у нас тут, камин, это как-то скучновато. Во-первых, начнем мы с этой складки нашей. Берем темно-коричневый цвет. Опять же, можем намешать какой-нибудь вот синим потемнее, чтобы был цвет. И будем сейчас рисовать кладку кирпичную. Рисуется она несложно. Главное тут тоненькую кисточку взять и
приступить. Так, я начинаю проводить сначала горизонтальные полоски. Вот я прям обвожу наш камин, вот сверху обвела. И дальше, отступив чуть-чуть, я веду линию. Смотрите, линия может прерываться. Даже лучше, если она будет прерываться, чтобы у нас прям такого, знаете, как тетрадь в клетку не было. Где-то она потолще, где-то потоньше. Прям кисточку держим и кончиком ведем еле-еле, чтобы тоненькая-тоненькая линия была. Вот посмотрите, такой мерцающий контур у нас получается. И на боковушечках теперь. Старайтесь делать на глаз. Если где-то чуть толще линия, чуть шире получилась, ничего страшного, пробуйте, пробуйте. Только когда мы делаем, постоянно практикуемся, у нас развивается глазомер, и мы уже без линеечки на глаз все можем ровненько, хорошо делать. В принципе, и так уже очень уютно смотрится. Да? Посмотрите, вот как сначала мы сделали, все закрасили, но скучновато. А потом уже, добавляя детали, мы усложняем нашу работу, и она становится интереснее. Все горизонтальные поверхности у нас, линии точнее, сделаны. И теперь нам нужно дорисовать кладочку. Я разбиваю вертикальными полосочками и рисую наши кирпичики. Посмотрите. Тоже стараюсь на одном одинаковом расстоянии делать. И следующий ряд у нас идет вот не клеточкой, а посерединке предыдущего кирпичика мы ставим линию. Посмотрите. Вот так вот. Тоже линия может быть такой, где-то исчезать, где-то появляться, где-то потолще, где-то потоньше. Посмотрите. И за счет того, что у нас сам камин, вот не закрасили мы его как забор, а посмотрите, кирпичи сразу такие получились у нас живописненькие. И дальше вот мы разбиваем, ой, не там, все наши кирпичики. Красота. Это такая ювелирная, конечно, работа, но посмотрите, какой эффект. Оно того стоит. Сразу у вас красивый живой камин получился, еще и с таким огнем шикарным. Так, чуть-чуть осталось. Ну и здесь вот нижний наш. Странно, что я здесь линию не провела. Забыла. Вот. Все, супер. Если у вас достаточно однородно закрашен камин, можно украсить его, раскрасив отдельные кирпичики. Вот, например, один, второй. Потом здесь. Вот где достаточно однородно, вам кажется, что скучновато, можно какие-то кирпичики вот так вот подкрасить. Посмотрите, как сразу интересненько становится, да? Потом взяли еще какой-нибудь цвет, намешали. И еще раз красили. Только не рядом друг с другом, а равномерно. Равномерно добавляем цвет в наши кирпичики. Посмотрите. Отлично, да? Вот какой уже у нас живой камин кирпичный получился. И что еще? Какой красоты? Давайте добавим горшочек с цветами. Какой-то, давайте, красненький будет горшок. Давайте, у нас такое все уютненькое. Видите, просто сразу красками я нарисовала горшочек. С одной стороны добавлю тень. И снизу. И какую-то растительность.
Пусть у нас тут будут цветы. Нарисовала пару веточек и уже круглой кистью вот так вот можно прям листочки размещать. Нарисовали часть, потом намешиваем другой зеленый. Например, я вот сюда охры добавила и чуть-чуть белил. И еще сверху листочков. Посмотрите, как у нас гуще сразу стал наш цветок. Интересней. Также можно и темненький цвет намешать, зелененький, чтобы еще было погуще, поконтрастней. И где-то внутри вот добавить. Угу. Отлично. Можно украсить наш горшочек какими-нибудь полосочками. Либо что-то еще на нем нарисовать. Тут уже как захотите. Так, что еще? С этой стороны тоже, в принципе, можно нарисовать какой-нибудь горшок. Давайте беленький у нас тут будет, давайте высокий. Или, может быть, это ваза, в которой тоже стоят цветы большие. Или, может быть, у нас тут как пальма какая-то вырастет. Цветок. Давайте. Вот так вот высоко он будет. И пусть в край уходит. Так будет еще уютнее. И вверх. Может даже и на камин заходить. Чуть-чуть. Но не сильно, потому что тогда цветы наши все могут сгореть. Так, и светленьким, естественно, чтобы поживее. Вот. Посмотрите, как интересно получилось. Можно добавить какие-то цветы еще. Может быть, это какое-то цветущее растение. Возьму вот красненький, и какие-нибудь тут цветы такие на нем растут. Это уж такие дополнительные все элементы для нашего уютного интерьера. Ну, пусть они будут. Так, на сам камин что мы можем положить? Мы можем положить книжки. Мы можем нарисовать одну такую книжечку, которая лежит. Вторую. Книжечки могут немного со сдвигом лежать друг на друге. И давайте еще одну положим, такую светленькую. Видите, я прям цвета просто смотрю, чтобы они отличались. Что у меня есть в палитре, то я и намешиваю. Так, можно какую-нибудь вазочку нарисовать. Просто пустая ваза, в которой еще ничего не поставили. И тоже как-нибудь ее украсить. На книжках можно сделать намек на надписи, не выписывать что-то, а вот просто, знаете, такие точечки идут, как будто что-то написано. Здесь вот я сделала светлым, а здесь темным. Вот, замечательно. Что у нас еще на полочках может стоять? Может стоять рамочка. Давайте рамочка будет уходить наверх. А в ней какая-нибудь фотография. Но сначала сделаем паспорту. Это такой картон обычно. Еще одна картонная рамка. Очень хорошо она для графики подходит. А здесь внутри может быть какая-то картинка. Можете что-то нарисовать. Прям если у вас есть какие-то желания, если у вас большая работа. А можно просто сделать такой намек на какое-то изображение. Знаете, как абстракцию такую. И вот у нас, посмотрите, получилась картина. Что еще можно сделать? Можно тут маленькую какую-нибудь тоже вазочку нарисовать. Можно чашечку. Посмотрите, как здорово все в целом у нас получается.
Можно вот две вазы у нас тут стоят. Одна повыше, другая пониже. И они вот из одного ансамбля, из одной коллекции. Пусть сочетаются по цвету. А на этой светленькие какие-нибудь. Ой, вот я вот вдариваюсь, когда в эту всю красоту. Очень-очень мне нравится. Можно бесконечно это все вообще рисовать. Так, ну и давайте на этой вазе тоже какие-нибудь мы сделаем узорчики. Угу. Супер. Чуть можно еще по кирпичикам мазнуть где-то. Какие-то как точечки. Смотрите, можно тут, да, до бесконечности заниматься украшательством, как дизайн интерьера. И напоследок, что я хочу сделать? Я хочу добавить этот плинтус. Плинтус, чтобы немножко почетче линия была у нас. Я возьму такой темный цвет. И вот так пусть у нас будет такой широкий плинтус. Он сразу тоже обуючит наш интерьер. Посмотрите, какая красота. Слушайте, здорово. Помимо того, что мы научились с вами рисовать огонь, мы еще и создали такой уютный, прекрасный интерьер. Вот сюда прям тоже еще картинка какая-то просится. Какая-то прям просится нарисоваться. Пустовато здесь. Видите, как уютненько. Так, и темненько внутри. И опять же, здорово получается, когда мы не вырисовываем что-то, да, на картинке, просто делаем какую-то абстракцию, но эффект того, что это какая-то фотография, он у нас присутствует. Можно взять вот здесь, как будто какой-то портрет. Вот, просто силуэт, посмотрите, замечательно. Отлично, на этом точно все. Хотела сейчас еще цветочки здесь добавить, но нет, уже все, точно все. Кстати, можно было кошку на камине нарисовать. Да, видите, очень много разных идей, что можно добавить в этот уютный интерьер с таким большим прекрасным камином. Очень уютно и тепло у нас получилось. Спасибо большое, что посмотрели, порисовали со мной. Делитесь своими работами в соцсетях, загружайте группу ВКонтакте. Не забывайте ставить тег «Уроки Кати». Очень хочу посмотреть, что у вас получилось. И до новых встреч, до новых уроков. Пока!